Это тот случай, когда природа создала лучший антибиотик. Пока все скупают аптечные средства, чтобы хоть как-то помочь себе в этот вирусный сезон, я завариваю исландский мох. Это надежная поддержка для организма. Он не просто смягчает горло, он заставляет работать ваш иммунитет на максимум и буквально выживает инфекцию из легких. Народное средство? Да. Горьковато? Немножко да. Но это лучше, чем месяц болеть, правда? Это, похоже, тот самый эксклюзивчик для здоровья, который реально работает. Маленький кусочек севера для вашего здоровья. Берегите себя и выбирайте лучшее от природы.